Всем доброго дня. Ездил в Чихачево в очередной раз. Поездка была через Гаденово, Животворящему кресту, Волтушково, где явился крест животворящий в 1423 году. Как раз в следующем году будет 600 лет со дня явления Животворящего креста Господня. Вот. И хотел заметить, что каждое святое место по твоим просьбам, по твоим молитвам дает облегчение. Вот через них Господь дает облегчение в плане того, что ты избавляешься от какой-то одной страсти. Ну, это видимо, а невидимо, может, и от многих страстей. Вот. Вот семья там, мама и двое детей, которые уже третий раз побывали в Чихачево, по милости Божией. И я как кисточка в Божьих руках вот способствовал этому. Вот у мальчика прям, видно явное улучшение. Конечно, ему тяжело это все. В плане того, что бесы, которые его мучают, они оставляют его, да. Все равно исцеление идет неприятно, скажем так, для физического тела, но для души очень полезно. Еще хотел напомнить, часто слышал и слышу, продолжаю слышать о том, что вера без фанатизма. Да? Что такое вера без фанатизма? Давайте посмотрим. А вот преподобный Сергий Радонежский, его можно назвать, что он верует без фанатизма? Вообще любого из святых и преподобных мучеников. Кто-то может их обвинить, что они веровали с фанатизмом. Это вообще настолько кощунственно, настолько бесовски и навеяно дьяволом вот эта фраза «вера без фанатизма». Типа, я за веру, я православный, но без фанатизма. Парень, ты либо да, либо нет. Либо ты к Богу идешь, либо ты удаляешься. Еще такая фраза мной была услышана от близкого человека: ты марионетка в руках церкви. Интересно. Вот сейчас как бы есть ответ на этот выпад, скажем так, да? Марионетка в руках церкви, да? Может быть, Марк Эфесский, святой, был марионеткой в руках церкви, а может быть, тот же самый наш преподобный Сергий Радонежский был марионеткой в руках церкви. Давайте подумаем. Святитель Николай Сербский был, да, марионеткой в руках церкви. Веровал, да, с фанатизмом там, или еще что-то. Вы вообще подумайте, что вы говорите. Кто вам это? Кто дает такие мысли? Откуда у вас такие слова? Моя уверенность на 100% в том, что это все бесовское. Это бес вам, который сидит на левом плече и мысли вам влагает. А вы потом их озвучиваете. Вы как бы марионеток еще не видели. Да, скажем так, в руках церкви. И в любом случае, если вы так считаете, так думаете, то лучше быть марионеткой в руках церкви, чем марионеткой в руках бесов. Вот как-то так рассуждаю. И вот это мне близко. Вот. Еще тут одна сестра во Христе спрашивала. Но это очень часто бывает, когда мы исповедуемся у священника постоянно, у одного и того же, да, и он еще не является нашим духовником. Так, допустим, мы там по какой-то мысли своей считаем его духовником, но он не озвучил это, да, и вот там есть такие, нехорошие грехи, да, трудно догадаться, какие. Может каждый найти это в себе. И вот такое лукавство, исповедуя грех, не совершая его, потом вдруг осознанно, обдуманно его снова совершить, и вот стыдно же идти к нему, и ты начинаешь бежать в другую церковь, искать другого какого-то священника, чтобы исповедать этот грех. Это очень часто, и сам я этим грешил, часто бывает среди православных. Не надо. Вот, раз тебе стыдно, значит ангел в тебе хранитель твой.
пробуждает твою душу, но в тебе не умолкает. И нужно идти и каяться. И вот так, нанося удар по бесу, который в тебе сидит, ты потихонечку избавишься от той страсти, которая тебя одолевает. Тех страстей вот Господь может тебя задержать на какое-то время, там, месяц, два, три, может полгода, может год, а может даже на всю жизнь. Как повезет, скажем так, да, куда ты свою душу и сердце преклонишь. Вот, но нельзя хвастаться, да, потому что тут же нанесут удар, Господь тебя испытает, и ты упадешь. Но вот от чего-то тебя уже очищает, и ты уже не повторяешь те грехи, которые раньше. Не дай Бог, чтобы они не повторялись, но это не то, что ты такой молодец. Не надо это все себе приписывать. Значит, тебе Господь дает столько благодати, что ты уже не склоняешься к тому греху, который был, к той страсти, которая у тебя была, которую тебе Господь помог изжить. Вот. Поэтому не надо стыдиться исповедоваться у одного священника. Он лучше вас узнает. То есть, выберите одного, да, и ходите к нему. Пусть он не будет вашим духовником, но он хотя бы будет знать ваши страсти, пороки, будет помогать вам. Тем более, если он близко то, что он вам говорит. И при очередном падении, даже там страшном, все равно идти, исповедоваться. И вот именно то, что вы не хотите идти, это говорит, что бес не дает вам. А надо идти. Вот тебе противно, ты хочешь плакать, а иди и исповедуйся. И, возможно, именно так ты избавишься от страсти и греха. Вот как-то подведем итог, да, что есть ответы тем, кто говорит, что вера должна быть без фанатизма, я за веру без фанатизма. Есть ответы тем, кто говорит, что вы марионетки в руках священников. Теперь есть им чем ответить. Так что отвечайте, не стесняйтесь, что лучше быть марионеткой в руках Бога, быть Его рабом, чем быть рабом греха, рабом дьявола, рабом страстей, рабом бесов. И вера с фанатизмом — это немножко другое. То, что хотят вас в чем-то обличить, уличить. Когда ты отстаиваешь свою веру, ты не фанатик. Ты просто ты не хочешь жить в грехе. Какой же ты фанатик? Какой ты фанатик, если ты хочешь избавиться от страстей? Это твое сердце идет к Богу. Не надо падать, не надо отрекаться от своей веры. Укрепляйтесь, ищите ответы. Ответы есть у святых отцов. Читайте житие их. Иногда я советовал, рекомендовал читать Николая Сербского, святителя Николая Сербского Велимировича. Оказалось, что многим он все-таки не по зубам. Потому что человек, который только что пришел в храм, это младенец. Таким младенцем, как говорится, я был и остаюсь. Не надо превозноситься, гордиться, что там, если ты 6 лет ходишь в храм, ты какой-то там уже преподобный стал. Нет, конечно. Тем не менее, ушла мысль, ладно. Бес подкручивает, видимо, не дает договорить. В общем, всего доброго, всех благ. Ездите по святым местам. Вот, и мне очень приятно, что Господь через тебя кого-то вразумляет, кому-то помогает. И та кисточка, которая что-то рисует, пускай может быть не очень красивая, не всегда доступна, но ты пытаешься что-то делать. Вот архиерей Андрей Тайоники передал 3 упаковки своих наставлений, да, для одного прихода Андрея Первозванного, апостола Христа. Вот, потому что в этом приходе что-то почитают его. Они тоже гонимы, кстати.
гонит их один меценат, который построил храм, потом возгордился и выгнал священника, который обличал его грехи, пороки. Вот. Но этот священник не унывает. Милостью Божией построил небольшой храм Андрея Первозванного, будучи сам Андреем, кстати, протоиереем Андреем. Вот, слава Богу. Вот, для этого прихода, который не боится исповедовать христианство и православие, для этого прихода отец Аникил жертвует, передает милостью Божией вот 3 упаковки книг, и у меня есть тоже послушание там определенное. Вот, и если кто-то думает, что это вот батюшка там в прелести, там наставления какие-то написал, ничего подобного. Это наставления, которые давали святые отцы, просто Ионикий их повторил. Вот, что-то из своих личных наблюдений там добавлено, да. Но это все в истине, это все во Христе. Вот, так что не пугайтесь, читайте. И вот, сама Пресвятая Богородица сказала, что данные книги способствуют помощи именно православным людям, которые, будучи православными, могут сделать аборт, будучи православными, не видят в себе грехов, да, и допускают себе очень много грешить осознанно, зная, что это грех. Вот, а данная книга помогает людям уклониться от абортов, уклониться от страстей и утвердиться в своей вере. Ничего плохого в этом нет. И хотя я слышал, что, мол, эта книга неправильная. Ну какая неправильная, если там цитаты святых отцов? Голод включайте, рассуждения. Слушайте вы беса, который на левом плече вам там нашептывает. Слушайте ангела-хранителя. Все будет хорошо. Так что всего доброго. Всех благ, здоровья вам духовного, душевного, ну и телесного, конечно.